Наш перший гість, головний тренер команди Металург Запоріжжя Анатолій Дмитрович Чанцев, який ділиться своїми, можливо, першими емоційними враженнями від матчу другого туру Олександрія Металурга. Будь ласка, Анатолій ну, Ділитися, Діліться та приспіть. А телі. обратить внимание на контроль мяча в эту же руку. Просили играть более организованно, дисциплинированно. Мы знали, что «Заря» — такая боевая команда, которая навязывает борьбу единоборство. Задача была не вступить в этих компонентах. Говорили о быстрых атаках. К сожалению, что-то попытки были в первом тайме, а так больше нечего обидеть. Практически вы э, в межсезонье создаете новую молодую команду. Э, как на ваш взгляд удалось провести учебно-тренировочные сборы? И каковы, на ваш взгляд, перспективы усиления игры вашей команды? Ну, сборы провели, как и планировали, нормально. Провели. Молодая команда. Конечно, э, хлопот и проблем выше крыши, как говорится с чем-то сталкиваемся, мы сталкиваемся с нестабильностью игры молодых игроков. Конечно, не хватает опыта, безусловно, не хватает опыта. Говорили о том, что надо компенсировать нехватку опыта борьбой, единоборствами, которые нужно выиграть. К сожалению, ребят не хватает. Я не скажу, что физически они уступили, но вот именно в было много у нас проигранных, проигранных единоборств было. То, что касается усиления, конечно, хочется команду усилить, но как будет дальше, поживем и Что